Салям, достар, с вами ваша казашка Сарбас. Недавно, конечно, не то что недавно, но очень-таки давно со мной связался одна такая публичная личность, это Нурхан Тунгуш, и он меня просил сделать реакцию, но у меня никак не было камеры, не было возможности, поэтому я сейчас хочу сделать реакцию на один из его таких, как бы, грубо говоря, клипов таких, знаете, которые носят смысл, да, Умир Кызык. Очень интересно посмотреть. Я честно знаю, что там все на казахском. Я, в принципе, не понимаю перевод, но я заранее просила Нурхана мне скинуть перевод, поэтому перевод я знаю и, в принципе, буду смотреть, просто оценивая съемку и вообще мое мнение по этому поводу уже в конце я буду говорить. Поэтому смотрим и раз, два, три, поехали. Сау болыңыз, у нас тоже так говорят. А это уже следующий день, да, ну, человек, получается? Перевод просто примерно знаю. Қарындас кешіріңіз. Көзіңе қарамайсың ба? Жүріңіз кінәм жуып шай үшін столға отырайық. Отырыңыз. Это отырыңыз тоже так же, да? Сіздей қызды бірінші рет көріп тұрмын. Мен де. Немен айналысасыз? Маңызды емес. Түсінікті. Жасыңыз нешеде? Жасым 24-те. Біліміңіз жоқ екен ғой. Сіз немен айналысасыз? Мен осы жердің администраторымын, біле білсеңіз. Киіміңізге қарасам, төмен екеніңіз көрініп тұр. Ештеңеге жетпеген, дәрежесі жоқ, ұсқынсыз адам сияқтысыз. Түсінікті. Сіз өзі түсініктіден басқа сөз білесіз бе? Жарайды, мен жұмыстарым көп. Бұл жерде жұмыскерлерім көрсе, ұят болып жүрер. Тұрақты жұмысы жоқ, не білімі жоқ, жігітпен отқанымды көрсе, ұят болар. Сау болыңыз. Ну, короче, она не поверила, что она администратор, да, насколько вот я сейчас понимаю? Директор. Сәлеметсіз. Саламатсыз ба? Құжаттарын алсам болады ма екен? Кіріңіз, отырыңыз. Кешегім үшін кешіріңіз, айып етпеңіз. Сіздің бұл жердің бастығы екенін білген жоқпын. Адамның адамгершілігінің киген киіміне бағалау қателік. Адамда адамгершілік қасиет, сыйластық, қамқорлық болуы тиіс. Мен бұны 24 жасымда түсіндім. Сіз менен ерте түсінерсіз деген ойдамын. Мінеке құжаттарыңыз. Не болды? Біз ондай адамдармен жұмыс случилось, жасамаймыз. типа? Бізге ондай қызметкерлер қажет емес. Ну, что я могу сказать? Я просто послушала, я знаю перевод примерно, поэтому что я могу сказать? На самом деле, ну, неправильно так делать, получается. Человека просто увидели и судят по одежде, по внешности, и уже готовы, знаете, как будто какие-то гадалки, все видеть, все прошлое, будущее увидели, и будут говорить, что, кто они. Это на самом деле неправильно, я это тоже поддерживаю, придерживаюсь этого мнения. Когда я знакомлюсь с человеком, я, в принципе, очень хорошо, быстро нахожу общий язык с другими людьми. И когда я знакомлюсь, я всегда отношусь к ним, ну, как к себе, получается. Даже я себя-то принижаю, грубо говоря. Я к ним начинаю относиться как, кем бы они, грубо говоря, не были, они заслуживают уважения, поэтому при первой встрече, ну, всегда имею в виду, показываю уважение, как только возможно. Первое время даже помню, что я с друзьями, возможно, даже когда-то я говорила на «вы», ну, с друзьями имею в виду, допустим, мои мамы, там, взрослые. У меня до сих пор есть тетя, которая обижается на то, что я ей говорю «вы», хотя меня приучили этому, ну, меня так воспитали. Мне всегда говорили, что, ну, не суди людей, как бы, ну, не надо так делать. Поэтому я так не делаю. А в принципе, знаете, если так посмотреть, многие люди судят других, и если вот к этому относиться так спокойно, то, в принципе, все хорошо. А если вот относиться неспокойно и делать какие-то заключения, если бы так все люди поступали, делали бы какие-то заключения, говорили бы это, то в мире бы, не знаю, какая война была, разруха. Люди постепенно, на самом деле, пытаются учиться быть снисходительными к другим. И, на самом деле, тут в конце, вот я, как мне сам Нурхан написал, то, что одежда, работа, возраст не имеет никакого значения. Я это поняла, когда мне было 24 года, типа, вот. И в конце такой, типа, вы уволены, мы не работаем с такими людьми. В принципе, это правильный ход. Если бы мне в компании также бы сказали, если бы я провинилась, если бы такая ситуация была, то, в принципе, да, я бы поняла, что на самом деле я неправильно поступила.
Еще я давно заметила то, что люди не умеют просить прощения. У них такая большая корона на голове и такой вот эгоизм свой какой-то, самолюбие, то, что они не могут сказать «прости». Я не такой человек, я привыкла говорить «прости», виновата я или не виновата. Я всегда, если я на самом деле виновата, я признаю свою ошибку и говорю «прости меня». Я виновата, я поняла. Но есть люди, которые на самом деле этого не признают, и вот это вот меня немножко пугает, потому что если когда-то посмотреть, давно люди были добрее, относились более лучше. Сейчас, конечно, люди пытаются учиться этому, именно учиться, понимаете? Если до этого это было заложено где-то в человеке уже с самого рождения, то, что надо проявлять уважение, надо принимать человека не по одежде, грубо говоря, то сейчас этому надо, люди сейчас учатся, какие-то тренинги проводят, там еще что-то, то, что вот мы не такие, как все. На самом деле это неправильно, это какой-то новый вот этот мир, который мне на самом деле не очень нравится. Была бы моя воля, я бы, наверное, переместилась там в времена моей мамы, хотя я понимаю, что там было, ничего не было, но у них именно что было, это уважение к людям, уважение к старшим. Сейчас я этого не вижу, даже, грубо говоря, да, в автобусе никто не уступает место, заходит бабушка, никого не волнует, заходит ребенок с матерью, я всегда уступаю место, как бы, ну, не хочу как бы врать, да, на самом деле, всегда, когда заходит ребенок, где бы я ни сидела, хоть в какой, извините меня, жопе автобуса, да, в самом дальнем углу, я все равно встану и пропущу этих людей, чтобы они сели, потому что это некрасиво так поступать. Я живу, по сути, на конечной остановке автобуса. Я даже когда я сажусь, и после меня на следующей остановке заходит какая-нибудь бабушка, кто-нибудь или ребенок какой-нибудь с матерью, я всегда уступаю место, потому что меня так воспитали, это мое воспитание. Сейчас люди не такие, сейчас они не то что воспитывать, они вообще ничего не умеют. Как вот мы сейчас какие есть, мы также и такие же дети рождаются. А рождаются дети намного хуже родителей, которые никакого уважения вообще не проявляют. Что бы они ни делали, они просто думают, что они самое главное, они все знают. Поэтому, на самом деле, согласно с этим клипом, нельзя делить людей по одежде или еще почему-то. Это неправильно. Человек может быть, там, знаете, грубо говоря, каким-нибудь бомжом, да, одеться как бомж, но при этом он, не знаю, там, мегакорпорацией владеет. Нам, на самом деле, многие говорили, преподаватели в университете в моем, то, что где-то, допустим, вот представьте, Америка, не Америка, какая-нибудь другая страна, кроме России. Это в России надевают, там все такие, типа, богатые люди одевают часы, такие костюмы, типа, якобы показать, что он богатый. В любую другую страну, в Европу, грубо говоря, в Европу, если ты съездишь, ты увидишь то, что по улице может ходить какой-нибудь мужчина в тапочках, в шортах, в какой-нибудь футболке, там, не знаю, в майке порванной. Но когда с ним познакомишься и будешь узнавать его, ты узнаешь, что, оказывается, он какой-то там мега-директор, и ты спросишь, почему вот вы вот так вот ходите. Он говорит то, что, ну, не важно, как я одет, неважно, как я одет, как бы, ну, люди не должны, в принципе, знать, что я какой-то мега-директор. Я сам заработал, я это сделал. Только единственное, что, как бы, нам учителя говорили, что сдает таких людей, как бы, что, как понять, у них или часы такие реально богатые, ну, на руках, или еще что-то. Кроме моей страны, грубо говоря, кроме России, там, или еще каких-то стран, не знаю, не буду перечислять, все люди, ну, вот, возьмите Азию, да, Корею, Японию, Сеул, там Вьетнам, не знаю, Китай, все знают, что там принято кланяться взрослым, у них есть уважение, а у нас этого нету, поэтому давайте будем такими, как вот сейчас есть. Буду с вами прощаться, зашел братишка, всех вас люблю, сау.